Делал я уже один раз сидр из настоящих яблок. Выжимал сок на своей маленькой соковыжималке. Но это, конечно, была морока еще та. Весь день провозился. Она забивается постоянно, чистишь ее постоянно. И получилось у меня литров 15 еле-еле. Поэтому в этот раз будем делать просто из обычного магазинного сока, чтобы не париться. И заодно проверим дрожжи и подкормку, как сбродит. В этот раз буду делать из обычного магазинного сока 100%. Купил 24 литра. В соке сахара 10 грамм на 100 миллилитров. Дрожжи будем использовать Mangrove Jacks для сидра специальные. И подкормку для дрожжей тоже будем давать. Меряем плотность. Начальная плотность сока получается 11%. И pH 3,3. Сок. Пахнет соком. Кислый, прозрачный. Откопал старую бродильную емкость, где я раньше пиво делал. Сейчас продезинфицируем, зальем с торсана. Пусть пару часиков постоит. Ну и просто сливаем весь сок. Не надо ничего варить. В инструкции стоит для подкормки дрожжей для яблочного вина 5%. Ну, где-то у нас так и будет, наверное. Может, чуть меньше, 0,15-0,30 грамм на литр. Как смешивать и задавать не стоит. Мы не жадные, 0,3 грамма на литр. Дадим 7 грамм. Плюс-минус. И будем задавать дрожжи. Это первая подкормка будет. Посмотрим, как будет бродить. Может быть, еще добавим. При температуре 26 градусов на следующий день активно забродило. На третий день активное брожение приостановилось. Надо померить плотность. Ничего себе, дрожжи за 4 дня съели почти весь сахар. Может, 1% плато остался. Так как брожение остановилось, надо снять с осадка. Переливаем в промежуточную емкость. На 25 литров будем использовать 2,5 грамма агар-агара. Размешаем и прокипятим пару минут. И зальем. Ну и надо хорошенько перемешать. Уж не знаю, можно так делать, нельзя. Но вроде реагирует оно не так сильно на заражение и окисление, как пиво, поэтому
И поставим охлаждать, насколько сможем, градусов до 4 плюса. Хочу закарбонизировать сидр углекислотой, поэтому переливаем в кеги и ставим под давление. Надо подготовить бутылки. Промыл я на 20 литров. И сейчас будем заливать Старсан для дезинфекции. Слил я Старсан, пускай стекает с бутылок. Пригодится еще нам, чтобы кеги дезинфицировать. Все готово для розлива. Такой у меня сетап. Кега 10 литров с сидром, баллон с газом и айтап. Погнали разливать. И отправим еще сидр в бутылках дня на 3 постоять в холодильнике. Как раз через 3 дня выходные, и уже можно будет пробовать. Ну и наконец-то пришло время попробовать наш сидр. Выходные наступили. На самом деле прошло уже больше времени, почти месяц. Уже и сидр закончился почти, да и лето закончилось. Но хочется все-таки поделиться, показать, что получилось у нас. И сравним его еще с другим сидром, с французским. То есть наш сидр в обычной бутылке пивной. И взял я для сравнения французский сидр Брют, сухой, 5,5%. Особо сидр у нас тут не купишь в магазине, просто так не придешь. Вот это единственный, который есть. Так, ну давайте уже пробовать, открывать. Какие вообще для меня существуют виды сидров? Ну, скорее всего, делятся по странам. Самый близкий, конечно, немецкий. Из Франкфурта. Ну, больше, наверное, не сидр, даже называется как яблочное вино. Были мы во Франкфурте, пробовали. Кислый, не газированный, действительно как вино. Не очень понравился. Так, смотрим французский. Да, следующий идет страна Франция, как известно, своими сидрами. Во Франции мы тоже ездили, вдоль всей Франции, на побережье, в Нормандии. Там у них сладкие сидры и вот эти вот сухие брюты. Бывает и 2,5 градуса, бывает 5-6. Так, такой золотистый, газированный, сильно газированный. Пахнет яблоками. Так, надо попробовать уже. Шипит аж. Чувствуется такая сухость небольшая, терпкость, ну совсем небольшая. Не как в красном вине. Кисло-сладкий, но все равно какой-то сладкий. Хотя и брут. Так, что касается французских. И попробуем уже наконец-то, что у нас получилось. На самом деле сидр быстро осветлился. Уж не знаю, агар-агар помог. Так, давайте.
Тоже золотистый, но более прозрачный уже. И он такой был сразу, то есть это не из-за того, что он долго постоял. Так, ну как-то проверить, даже не знаю. Видно тут. Ну тоже прозрачный, конечно, французский. Так, и наш. Ну, тут прям как фильтрованный. Так, понюхаем. Пахнет яблоками. Не так интенсивно, честно скажу. Но пахнет. Вот здесь уже совсем не сладкий. Напомню, выбродил у нас до 1% или даже меньше. Пока стояло, может, и меньше. Ну и что касается испанских сидров, это совсем другая история. Это не немецкий, не французский. Там уже делается на спонтанном брожении, в деревянных бочках. Из-за этого создается такой аромат деревни, села, фермы такой, сена, земли. В общем, кто знает ламбики бельгийские или более сложные виды гёзе, вот что-то такой запах там тоже присутствует. И очень кислые. Прям такое кисло-вонючий сидр. Кто любит бельгийские кисляки, тому очень зайдет. Вот я был удивлен, и мне очень понравился испанский сидр. Здесь его, к сожалению, так просто в магазин не пойдешь, не купишь. Его можно достать только, если онлайн заказать, конечно. Ну и он распространен, чтобы так понимать, север Испании, Сан-Себастьян, Бильбао и дальше по побережью, город Гийон. Вот там много сидроделов. В общем, у нас сидр из обычного магазинного сока, который на скидке продавался, с подкормкой. Отлично сработало, быстро сбродило, почти в ноль. Вонючести нет. Аромат яблок есть. Не такой интенсивный, как во французском. Такой же газированный. Больше кислый, больше сухой. Вот это мне больше нравится как сидр. Хотелось бы еще какой-то вонючести. Вот этой вот фермы. Она поначалу была, но куда-то ушла. Жалко. В общем, вполне можно делать. Легко и быстро. Так, попробую еще французский. Ну, прям конфеткой начинает пахнуть. Какой-то сладостью. Даже яблоком. Даже какими-то такими странными приторными яблоками, что ли. Не знаю, сладкий и все. Не, такое не могу такой, да. Лучше что-то кислое. В общем, надо экспериментировать. Можно брать разные соки, наверное. Прозрачные и непрозрачные. Смешать и посмотреть, что получится. Можно и, наверное, с каким-то грушевым соком смешать. Наполовину сидр, наполовину поры. В общем, с сидрами тоже надо будет экспериментировать. Может добавлять что-то в них. Ну и сейчас уже осень. Наверное, скоро пойдут яблоки. Дешевые, почти бесплатные. Может быть, как-то найти время и сделать из яблок сок. Посмотреть, как так будет. В общем, экспериментируйте. Делайте сидры, варите пиво. Всем пока.